У УАЗов есть проблема с дворниками, они стучат. Сейчас я продемонстрирую как, передаст или нет звук. Слышите? Сейчас. Он когда сюда доходит, и назад при перекладке стук происходит. Как понять, какой из дворников, я сейчас сначала определю. Я просто откину один дворник, покачаю, и откину второй дворник по очереди. И посмотрю, на каком стучит. И покажу, из-за чего происходит этот стук дворника. И как он устраняется. Вообще он устраняется заменой всего этого поводка. Но я продемонстрирую, покажу вам, как можно заколхозить. Так, ну я определился, что у меня стучит именно этот дворник, потому что когда я его поднимаю, тот практически не стучит. То есть я туда не полезу. Теперь что делаем? Конечно же, надо сначала проверить, поменять сам дворник, желательно новый поставить. Если новые дворники ставите, а стук продолжается, то тогда уже будете делать то, что я сейчас покажу. Я здесь все проверил, он ничего не качается. Значит, что я делаю сейчас? Снимаю вот эту заглушку, которая резиновая. Откручиваю гайку на 13. И дворником просто рукой так покачав, вот так слазит. Здесь шлицевая на поводке. Запоминаем, как он здесь стоял. А здесь ответная алюминиевая часть. Она шлицы в ней набивается. И теперь сейчас покажу, где происходит стук. Это если у вас дворник все нормально. Стук происходит. У меня еще здесь не сильно набито. Его сейчас не очень сильно он проявляется, потому что он натянут пружиной. Но вот здесь разбивает место в дворнике. Вот в этой части. Этой заклепкой. Здесь заклепано. Видите, у меня здесь ржавчина. Вот. Это вот она набивает. Он то есть шевелится. И на этом штифте дворник гуляет. Я не могу одной рукой показать. Но не получается. Как это лечится? Либо надо менять целиком поводок, либо самое простое. Просто расклепать. Сейчас к тискам прикладываю и молоточком. Сначала с одной стороны маленьким расклепываю, потом с другой. Сейчас это вот так выглядит. Клепочка небольшая. Но расклепывать надо так, чтобы постоянно проверять, чтобы он не заклинил. То есть его вот так шевелить. После того, как расклепаю, еще немножечко смажу и поставлю. И покажу результат. Очень интересно, что получится. Вот так выглядит она в расклепанном. То есть я чуть-чуть ее расклепал. Вон аж ржавчина повылетала из-под заклепки. И вот здесь тоже вот. И все, этого уже хватило. Я ее проверял. Сейчас я еще, так как она работает, вот эта шпилечка, она здесь жестко скреплена, она ходит вот в этих ушах. Сейчас я сюда смазочки чуть пальцем задавлю, очищу, задавлю. И все, и ставлю. И смотрим результат. Ну вот, поставил и смотрим результат по звуку. Интересно, передаст камера или нет. Все, теперь стука нету. Чуть-чуть есть стук в нижней части, когда он снизу там, но это уже сам дворник виноват. А все, теперь весь этот стук пропал, потому что я расклепал эту направляющую, или как она называется. Вот такой вот быстрый колхозный ремонт дворников. Все как я люблю.